Давай его тьме! Идиот! Она уничтожит нас всех! Дай мне его силу. Ты ничто! Ты ничто! Тьма сожрет тебя! Она будет пытать тебя! Она отправит тебя в ад! Это мысль! Значит, убить меня может только это. Держись, Дженни. Я иду. Бросил мне вызов! Ты меня не удержишь. Я иду за Дженни. Джеки, прошу, мне так больно. Эй, Джеки, Джеки, проснись. А он плохо выглядит. Съел чего-то не то. Эй, Джеки, Джеки, ты отравился? Я как-то раз съел клоуна. И смех, и грех. Нет. Нет, черт возьми, не так! Здесь должен быть ад! Здесь должен быть ад! Джеки, Джеки, что с тобой? Боже мой, доктор Джеймс! К черту! Ты иллюзия! Все это иллюзия! Долбанный мираж, чтобы не пускать меня к тьме! Мне нужно выйти отсюда! Доктор Джеймс, там Джеки, быстрее! Надо попасть в ад! Давай, Джеки, все будет хорошо. Доктор Джеймс! Все хорошо, Джеки? Тебя никто не обидит. Держите его. Конечно, доктор Джеймс. Вы иллюзия. Все это иллюзия. Это все ее штучки. Но меня не проведешь. Ясно? Скажите боссу, что меня не проведешь. Мы тебе не враги, Джеки. Ты в больнице, тебе плохо. Мы только помогаем тебе. Где Дженни? Скажите Дженни, что к ней сейчас придут. Иду. Держи его. Это для твоего же блага. Вот. Теперь все в порядке. У тебя был кошмар. И мы хотим помочь тебе. Ты хочешь к Дженни? Мы отведем тебя к ней. Думаю, это не навредит. Давай, Джеки. Все будет хорошо. Что там? Он умирает? Мы заставим его говорить. Уведите его прочь и расстреляйте. Здесь все в порядке? Что такое? Нет. Так не бывает. Я убил тебя! Доктор, боюсь, что у Джеки опять наступило некоторое ухудшение. Он говорит, что тьма опять разговаривает с ним. Он думает, он в аду. Ты не доктор. Ты глава братства. И ты мертв. Успокойся, Джеки. У тебя был припадок. Ты думаешь, что слышишь голоса, но это всего лишь игра твоего разума. Чушь. Я видел, как ты умер. Джеки, послушай меня, это важно. Сейчас ты слышишь тьму? Не слышу. Хорошо. Успокоительное начало действовать. Проводите, пожалуйста, Джеки к Дженни. Джонни, помоги мне! Джеки? Это иллюзия. Я знаю. Сюда, братишка! Выход только через верх! Вернись, Джеки! Эй, Джеки, сюда! Стой! Нет! Не влезай туда, нет! Ты же... Было так весело.
Я знал, что делаю. О, я сдохну. Покеда, мартышка. Вот черт, Джеки. Окей, Джеки, стой спокойно. Сейчас доктор Вик тебе поможет. Джеки? Джеки! Боже, слезь оттуда, пожалуйста. Ты поранишься. Ты не Дженни! Джеки, это не игра. Если ты умрешь здесь, то умрешь всерьез. Навсегда. Нет, не так. Эта тварь сказала, умерев здесь, попадаешь в ад. Слушай, Джеки, у тебя циклический бред, а мы пытаемся вывести тебя из него. Джеки, прошу, не надо. Я хочу помочь тебе. Ты просто приманка тьмы. Ты не настоящая. Джеки, послушай. Тьмы не существует. Пойми, ты обычный человек. Если ты прыгнешь, то все, ты умрешь. Рай или ад, тебе конец. Я не хочу терять тебя. Мы хотим, чтобы ты поправился. Ты должен пить лекарства. Ты же хочешь быть со мной? Я хочу быть с Дженни. Держись, детка. Я иду. Ты не посмеешь! Джеки, ты пришел сюда. Дженни, это ты? Ты жалкая пустышка! Еще посмотрим. Да, это я. Прошу, Джеки, прекрати. Держись, детка. Я иду. Не смей! Ты ничтожество!